среди пациентов есть мнение, что если кашель затянулся после простуды, то надо лечить его антибиотиком. И это ошибочно. Кашель – это всего лишь симптом. Разбираемся, почему кашель длительный. Во-первых, после простуды кашель может быть до 4 недель в норме. Во-вторых, если это, например, бронхит острый, то мы его не лечим антибиотиками. Кашель может быть длительный как реакция на постназальный затек, то есть слизь по задней стенке стекает и вызывает кашлевой рефлекс. Тоже не лечим антибиотиками. Может быть проявлением синусита. Синусит лечится антибиотиками только если он бактериальный, и это ставит на приеме либо лор-врач, либо терапевт. Это наиболее частые причины кашля после простуды. В любом случае нужен осмотр терапевта, чтобы решить тактику ведения.